нашей завершительной встречей. Господь провел нас через эти 10 дней, являя милость нам. Господь знает, в чем наша нужда. Я знаю, что от Него ничего не сокрыто. Когда мы читаем книгу Откровения, мы видим, как Господь каждой церкви называет то, что ей не хватает. Он знает, что нам не хватает. Но мы к этому подойдем сейчас после молитвы. Давайте мы поблагодарим Господа. Господь и Бог наш, Творец неба и земли, мы хотим славить и величать имя Твое, Отче. Ты собрал нас вместе, и мы по слову Твоему, собранные здесь, можем величать Твое имя, потому что Ты сказал, где двое или трое собраны во имя Твое, там и Ты, Господи, будешь посреди народа Твоего. Господи, мы сегодня собрались в большем количестве, чем двое или трое, и мы имеем преимущество, Господь, приходить пред Твое лицо. Мы понимаем, что Ты являешься святым и праведным, и в то же время Ты приглашаешь нас прийти такими, какие мы есть. Но Ты, когда отпускаешь нас, говоришь: освящайтесь. И сегодня, Господь, мы также хотим, чтобы Ты говорил к нам, чтобы Ты наставлял нас, чтобы Ты вразумлял нас, Господи, потому что время коротко. Достучись, Господи, до наших сердец. Даруй нам уразуметь то, что Ты желаешь сказать нам. Господи, услышь наши молитвы. И если мы, может быть, даже и молитвы не можем поднести к Тебе, достучись, Господи. Во имя Иисуса Христа молитва наша и благодарность Тебе, единому, живому и вечному Богу, Творцу неба и земли, за все, что Ты делал и делаешь. Честь, слава и хвала Тебе да будет, ныне и веки веков. Аминь. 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 Вечер. Аминь. Аминь. И я понимаю, что у нас опять идет запись, поэтому я, с вашего разрешения, опять сделаю то, что делал в последние разы. Я это делаю неохотно. Я попытаюсь выключить микрофоны, чтобы все, кто заходит, не могли спокойно слушать и не мешать другим. Я в любом случае рад каждому, кто сегодня прибыл. Итак, мы с вами, дорогие, прошли или проходим 10 дней молитв. Сказать о том, что прошли, наверное, сказать это будет неправильно, потому что 10 дней молитвы – это старт для новой жизни. 10 дней молитвы – это возможность пробудиться. И когда мы говорим о пробуждении, то мы говорим о том, что пробуждение – это измененное состояние. Это означает, что если в начале этой программы я был один и вот таким же остался, то значит, я не понял, что такое пробуждение. Но когда мы присоединяемся, когда мы слушаем, когда мы молимся, когда мы понимаем, что нам нужно, когда мы осознаем, что мы нуждаемся в излитии Святого Духа, который будет действовать в нас и преобразовывать нас, тогда, дорогие, начинается абсолютно новая жизнь. Я говорю, новая жизнь в том плане, что это осознание, оно будет приводить нас к тому, что мы будем эту жажду испытывать все больше и больше, потому что мы поймем, что мы пьем из источника воды живой. Мы говорили с вами о том, что Господу абсолютно известно все, что мы имеем, прошлое, настоящее и будущее. И мне нравится, когда я открываю книгу Откровения, то в книге Откровения мы видим, что Господь каждую церковь видит и говорит: я знаю твои дела. Как бы мы ни хотели представить свои дела в лучшем цвете, а мы обычно одеваемся, мы хотим выглядеть лучше, я думаю, что в этом отношении мы, может быть, обманываем себя, потому что мы являемся такие, какие мы есть. И Господь смотрит в сердце наше, Он видит все то, что внутри каждого из нас. Именно поэтому Господь предлагает нам не тратить лишнюю энергию на то, чтобы скрывать себя, для того, чтобы рихтовать себя извне, для того, чтобы мы могли выглядеть хорошо. Нам надо быть, а не выглядеть. И очень хотелось бы, чтобы сегодня, когда мы подошли к 10-й теме, я готовился к этой встрече, и я сидел, подбирал слайды, и как это делал всегда, и тексты подбирал. Но техника запротестовала. Я понял, что Господь хочет, чтобы сегодня мы не смотрели эти тексты, а чтобы мы, может быть, сегодня проанализировали тот путь, который мы с вами прошли.
Я хочу, чтобы Господь говорил через меня, как это Он делал все эти дни, и чтобы Он говорил ко мне, чтобы Он говорил к тебе, чтобы Он говорил к каждому из нас. Потому что если мы не сможем разобрать голос Божий или отличить голос Божий от других голосов, если мы не сможем услышать тот голос, который обращается ко мне, дорогие, тогда мы не знаем, в каком направлении мы движемся. Я хочу, чтобы вы поняли прекрасно, почему проходят эти встречи. Во-первых, когда в 2021 году Господь по своей великой милости и любви достучался до моего сознания, до моего сердца и открыл о том, что мне, плотскому христианину, нужно рождение свыше, которое я, может быть, говорил об этом, но я не понимал этого. И когда Господь стал совершать перемены в моей жизни, я понял, что это призвание от Господа, чтобы нести эту весть дальше. Потому что мы, как церковь, нуждаемся в этом преобразовании. Я еще раз хочу повторить, дорогие, что я ценю то, что я нахожусь в этой церкви. Я благодарен Богу за адвентистскую церковь, потому что это Богом вызванная церковь. Это церковь, которую Он вызвал для того, чтобы она могла возвещать совершенство Божье. И, конечно же, когда мы говорим о той миссии, которую Господь доверил церкви, то мы понимаем, что это не только нести трехангельскую весть. Для многих это главная миссия. Мы понимаем, что мы действительно должны это делать. Аминь. И еще раз скажу, аминь. Но если мы не поймем с вами, что первая проповедь, которая звучит, это не то, когда я выхожу за кафедру или стою на площади, или раздаю книги, а первая проповедь – это когда я стою на кухне, или, может быть, в доме, или на работе, как вот то, каким меня видят дома. Вот это та первая проповедь, которая звучит из уст, извините, христианина, то есть тебя и меня. То, что видят мои родные, они видят либо это я, плотский христианин, либо тот другой, который действует во мне, независимо от того, кто это, кому я посвящаю свою жизнь. И в этом отношении, когда мы читаем с вами книгу Откровения, 3 глава, 20 стих, и мы видим, что Господь представлен как стоящий у двери и стучащий. И мы видим, что вот этот стук, настойчивый стук, на протяжении долгой жизни, твоей жизни и моей жизни, он будет продолжаться. И Господь хочет, чтобы мы не просто захлопывали дверь, когда Господь очередной раз обращается к нам, независимо от того, каким образом это делает. Через обстоятельства жизни, через кризисы в природе, в мире, через проповедь, а может быть, когда ты открываешь Библию через Слово. Дорогие, у Бога есть много возможностей и средств, которые Он использует для того, чтобы достучаться до тебя и до меня. А я задаю вопрос, зачем это Богу нужно? Вы спрашивали из себя, зачем это Богу нужно? Стоять и стучать в двери наших сердец. Нужно Ему это вообще? Особенно стучаться в сердца тех, которые создали уже зону комфорта для себя. Нужно это Ему? Вы знаете, в этом действии Бога представлен характер Божий. Бог не может пройти мимо тех, которые осознают они или не осознают, но находятся в опасности потерять вечную жизнь. Тот, который отдал Сына Своего, Он отдал Сына Своего. Он хочет, чтобы ты и я имели жизнь вечную. И Бог прекрасно понимает, что вот эта временная короткая жизнь, она не даст нам удовлетворения, если мы будем вот так дальше жить. Потому что мы не были рождены для того, чтобы прожить короткую жизнь в страданиях, в проблемах, а потом умереть. А еще в муках умереть, как у некоторых бывает. Не было в этом этого плана у Бога. У Него было, чтобы люди жили вечно, и они жили с Богом. И имели мир с Богом и друг с другом. И как можно все это восстановить? Мы знаем, что у Бога есть план. Этот план был изначально представлен. И когда Христос приходит к Иоанну Крестителю, то Иоанн видит в нем того агнца Божия, который берет на себя грех мира. Иоанн увидел. Стоит отметить, что Иоанн Креститель является
тоже прообразом народа Божьего, живущего в последнее время. Потому что, подобно тому, как Иоанн был предтечей Господа, и адвентистская церковь, ей доверена весть к последнему времени. То есть она также является предтечей Господа. И в этом отношении у Бога очень высокие требования к этому народу. То есть к тебе и ко мне. Бог не хочет останавливаться на том, чтобы мы оставались там, где мы находимся. Он хочет, чтобы мы могли осознать, что такие, какие мы есть, имеющие знания, какие бы ни были это знания, что мы не будем спасенными. Он хочет, чтобы те преобразования, которые должны произойти, чтобы они произошли. Самое удивительное, что этот Божий план, он был изначально уже готов. Если вы посмотрите, когда Господь дает повеление Моисею построить скинию, то мы видим, что вот в храме и в богослужении храма был представлен план спасения. И когда мы наблюдаем аккуратненько все элементы служения, то мы видим, что во святом отделении храма находились 3 предмета, которые представляют нам те средства, которые предусмотрел Бог для того, чтобы мы или в нашей жизни совершалось освящение. В святом отделении храма находилось 3 предмета: стол с хлебами предложения, жертвенник курений и светильник. Каждый из этих предметов имел особую значимость. Это не какие-то случайные предметы, как мы сегодня покупаем мебель себе, лишь бы нам было комфортно. Нет. Каждый предмет во святом храме вообще имел особую значимость. И вот эти 3 предмета, которые находились во святом отделении храма, они представляют те средства, которые Бог предусмотрел для того, чтобы происходило освящение тех, которые желают приблизиться к Богу. Но первая вещь, которую человек узнает, когда он приходит к Богу, о том, что за тебя умер кто-то. Уже во дворе звучит весть о том, что за тебя умирает невинный. Но как некто мне сказал, но разве это нормально, когда мы согрешили, пришли покаялись, согрешили, пришли покаялись? Должно же что-то измениться. Мы не можем оставаться такими прежними. Действительно. И в этом отношении, конечно, мы не можем находиться только во дворе святилища. Нам нужно войти во святое отделение святилища, где Бог показывает, что же нам необходимо, что же Бог приготовил. Не мы, а Бог приготовил для того, чтобы мы могли быть в вечности с Ним. Итак, как мы уже сказали, 3 предмета, которые находятся во святом отделении храма. И они представляют 3 важных элемента, необходимых, или средства Божьих, необходимых для освящения нашего. Мы можем их в разной очередности перечислить. Но сейчас мы видим, что это Слово Божие, это молитвы и это Дух Святой. И уберите что-то одно из этих 3 средств, которые Бог приготовил, и вы заметите, что не будет происходить освящение, независимо от того, что вы уберете. Из этих 3 Священное Писание, духовный хлеб, жертвенник курений, молитвы и светильник, который символизирует Дух Святой, показывает, что если мы что-то одно берем, то не будет настоящего освящения. Когда мы говорили с вами с самого начала, мы говорили с вами о том, что Господь учит нас молиться, потому что через молитву мы входим в те отношения, когда мы можем слышать голос Господа. И когда мы читали Луки 11 глава 1 стих, то один из учеников, обращаясь ко Христу, говорит: научи нас молиться. И Христос раскрывает молитву, которая должна быть настойчивая, молитва, которая должна быть открытой, молитва, которая будет в центре главная. И мы видим в 13 стихе, Христос показывает, что если вы по природе, будучи злы, можете добро давать детям вашим, тем более Отец Небесный даст Духа Святого, просящему Него. Итак, если мы следуем Божьему совету, этому премудрому совету, если мы обращаемся в молитве к Господу, мы хотим научиться, мы хотим побеждать, мы хотим не оставаться прежними, мы обращаемся к этой молитве и начинаем молиться: Господи, даруй мне Духа Святого. Вы знаете, то, что происходит в жизни человека, когда мы просим об исполнении Святым Духом, оно обязательно даст знать, и это будет видимо другим людям. Обязательно.
То есть я не могу исполняться Духом Святым и оставаться прежним человеком. Невозможно. Первое, что происходит, Дух Святой обязательно будет вести тебя к покаянию. Без покаяния не может быть полного исполнения. Это первое. Второе. Когда мы молимся об исполнении Святым Духом, то Господь пробуждает в нашем сердце желание к большим отношениям с Богом через молитву и через Слово Божие. И вот в этом ключе, когда мы откликаемся, то есть мы помолились и попросили, чтобы Господь исполнил нас Духом Святым. И после того, как Господь дает, а Господь дает, я не сомневаюсь, что Он дает, потому что Он сказал, что если вы, будучи злы, можете добро давать детям вашим, тем более Отец Небесный даст Духа Святого просящему Него. Итак, мы обращаемся и просим, как Христос сказал. Если Он сказал, Он держит свое слово. Через Духа Святого мы читаем послание к Ефесянам, что через Духа Святого Христос поселяется в нашем сердце. И в этом ключе, когда мы видим, что Христос поселяется в моем сердце, то естественным будет характер Христа в моей жизни. Именно поэтому Павел говорит о том, что плод Духа – любовь, радость, мир, долготерпение, кротость, воздержание и так далее. Мы видим, что присутствие Христа в жизни моей, оно несовместимо с присутствием другой силы. Помните, Христос говорит, вы не можете служить двум господам. Невозможно. Или как мне одна сестра сказала, она говорит, невозможно, или некоторые верующие хотят усидеть на двух стульях. Я тогда сказал, говорю, знаешь, я именно поэтому участвую в программе 10 дней молитвы, потому что я не хочу сидеть на двух стульях одновременно. Мы действительно хотим иногда быть своими миру, и в то же время мы хотим, как сказать, вот страховочку взять на всякий случай, чтобы не потерять эту вечность. А вдруг это правда? Дорогие, это самая будет большая трагедия, если мы несерьезно относимся к тому, что Господь говорит, когда мы на прозапас это делаем, не с полной отдачей себя Господу. Я знаю, что когда человек молится и посвящает свою жизнь Богу, когда он не просто желает числиться в церковных списках, а он хочет принадлежать Богу. И тот человек, который вкусит благость этих отношений с Богом, у него будет жажда больше иметь этих живых отношений. И он будет бежать. Могу сказать из своего личного опыта, хотя я позже встречаю подобное и в трудах Духа Пророческого, что когда ты молишься об исполнении Святым Духом, вот это внутреннее побуждение быть ближе к Богу, оно у тебя многократно вырастает. Молитва и Слово Божие, оно становится для тебя настолько желанным, элементарно. Я вспоминаю, что если раньше, я уже говорил об этом, если раньше, когда я садился в автомобиль, свой автомобиль и ехал куда-то, я включал радио и мог слушать, музыку, песни, нравилась мне музыка. Сегодня я просто чувствую, что она мне не нравится. Мне неприятно ее слушать. Я очень редко слушаю и смотрю новости. Слушаю, очень редко. Почему? Да потому что мы понимаем, что сегодня мы нуждаемся в том, что будет нас формировать. То, на что мы смотрим, на что мы концентрируем наше внимание, формирует нас. Именно поэтому Христос прекрасно понимает, что вот эти яркие огни этого мира, эти новости яркие, которые сегодня то и дело манят нас о том, чтобы мы опять куда-то побежали, что-то прочитали, что-то посмотрели, отвлекает нас от того, кто стучится в двери наших сердец и хочет войти в наши дома, в наши семьи, в наши сердца. И когда мы впускаем его, когда мы осознанно впускаем и говорим, входи, дорогой гость, когда мы просим, чтобы Господь Духом Святым исполнил нас, дорогие, тот мир, который Иисус приносит с собой, когда мы просим Его об этом, ни с чем не сравнится. И человек начинает возрастать в познании Господа. Я на одной встрече уже говорил о том, что наши церкви бы очень сильно изменились, если бы каждый член церкви позволил Духу Святому говорить к нему.
Если бы каждый член церкви молился о том, чтобы Христос поселился в его сердце. Почему? Да потому что когда Христос в сердце твоем, и когда Христос в сердце моем, когда Христос в центре церкви, дорогие, никогда не будет того, что мы читаем в книге Иакова, послание Иакова, 4 главе, где он пишет, откуда у вас вражды и распри. Никогда этого не будет, потому что Христос со Христом не ссорится. Если мы Духа Христова не имеем, то мы не Его. А Дух Христов, Он ведет к единству, и эта молитва была Христа, да будут все едино. И мы читаем, вы знаете, нам очень, наверное, неприятно видеть то, что мы видим сегодня. И я понимаю, что Господь допускает, открывает наши глаза, что мы могли понять, что то, что мы имеем, это ненормально. Нам нужно искать живых отношений с Богом. Потому что если мы остаемся такими, мы однозначно идем дорогой погибели. Могу сказать еще больше, дорогие, если вы читаете книгу Откровения. В книге Откровения Господь четко, ясно показывает, что наступает момент, когда нечестивые и праведные, они настолько определились в своей направленности, что он говорит, да праведный да делает правду еще, а нечестивый да оскверняется. И мы видим, что вот эта направленность, если сегодня мы ей не позволим измениться, если мы сегодня не упадем на этот камень и не разобьемся, то наши грехи, они будут уводить нас в эту пустыню, по которой блуждал израильский народ. Но в 4 главе книги послания Иакова мы читаем, что и Иаков описывает состояние церкви враждующей. Церковь, которая выясняет отношения, церковь, которая спорит, дискутирует с друг другом. И мы понимаем, что это ненормальное состояние. Это ненормальное состояние. И он дальше говорит, 7 стих, 4 главе, он говорит, покоритесь Богу и противостаньте дьяволу. То есть решение от того, кто победит в твоей жизни, кто победит в твоей жизни, зависит от того решения, которое ты примешь. Я принимаю решение быть с Богом, я посвящаю свою жизнь Богу, тогда Он побеждает в моей жизни. Если я не принимаю решение, если я плыву по течению, если я думаю, разницы нет, я могу делать все, что хочу. Вы знаете, могу из своего личного опыта сказать, что у меня был момент в жизни, когда я стал равняться на людей. Вместо того, чтобы смотреть на Христа, я стал смотреть на людей, и через какое-то время я обнаружил о том, что я так низко стал опускаться, что дальше некуда. И я понимал, что, Господи, если я останусь, вот там останусь, куда сейчас я движусь, то я погиб. И я стал взывать Господу, спаси меня, Господи. Я понимал, что я сам не могу выбраться. Знаете почему? Да потому что я смотрел на человеков. А в книге пророка Иеремии мы читаем, что проклят надеющийся или полагающийся на человека. Если мы в нашем христианском опыте кого-то берем за идеал, независимо от того, кто, когда мы начинаем равняться на человека, несовершенного, мы однозначно будем катиться вниз. Но я благодарен Господу, что у нас в Священном Писании, в Слове Божьем, оставлен идеал, на который мы должны равняться. Более того, Господь действительно сделал все, чтобы ни ты, ни я не погиб. Я уже говорил в одной группе, может быть, и здесь говорил, но я повторюсь. Вы знаете, некто сказал, что если ты или я в конечном итоге окажемся в числе погибших, то это будет по той причине, что мы предприняли все усилия, чтобы благодать Божью отвергнуть. То есть раз за разом, отвергая призыв Божий, мы избирали путь погибели. Не потому, что Бог мало сделал для тебя или для меня. Нет. А потому, что мы раз за разом говорили Богу «нет». Это равносильно, когда мы слышим вот стук Христа в книге Откровения 3 глава 20 стих, где он говорит: «Все стою у двери и стучу». И мы понимаем, что откроется дверь или нет, зависит от меня. Но я, чтобы этот стук не мешал, я могу прикрыть дверь, одеть наушники, включить, может быть, громче музыку, заняться какой-то активной работой.
Дорогие, я вижу сегодня очень много людей, которые отвлекаются от проблем, от сложности жизни, от духовных проблем, когда они начинают, так сказать, очень сильно упахиваться. Они загружают себя работой, чтобы вот больно им от этого было. Но это не решение проблемы. Мы не можем убежать от себя. И нам не надо убегать от себя. Если Господь сегодня обращается к нам, то Он имеет в виду тебя. Именно тебя, потому что Он хочет, чтобы в твоей жизни Он мог быть прославлен. Дорогие, именно так. Потому что когда характер Христа отобразится в тебе или во мне, независимо от того, какая твоя жизнь была раньше, независимо от того, какие твои грехи были, но когда ты позволяешь, чтобы, вот подобно тому, как печать, она ну, вы знаете, когда она оставляет отпечатки, да, вот, и передает все то, что на печати было, точно так же должно быть отображено в твоей жизни и моей жизни образ и характеристики Сына Божьего. И вот это божественные характеристики, которые будут говорить о том, что мы не напрасно ходили или топтали дворы Божьи. Я думаю, что самый худший обман, который может быть, это самообман. Когда мы успокаиваем себя и мы говорим, все нормально, все хорошо. Дорогие, я, когда читаю Священное Писание, я вижу, что Богу не все равно, где мы находимся, и Он приглашает нас к тем отношениям, которые будут нормальными. В завершение хотелось бы мне прочитать из 5 главы послания к Галатам, и Павел показывает две категории верующих, именно верующих людей, которые считают себя верующими. Я вспоминаю, когда в Казахстане мы посещали колонию, и мы совершали служение среди заключенных, и один из заключенных очень интересно выразился. Он говорит, знаете, сегодня очень много верующих, но мало верных. И я понимаю о том, что действительно мы все называем себя верующими, но насколько мы верны тому обету, который мы дали Богу, когда заключали с Ним завет. Многие из нас уже забыли об этом, к сожалению. И вот смотрите, апостол Павел к Галатам обращается и говорит, к свободе призваны вы. Дорогие, я, когда читаю эти слова, к свободе призваны, мне вспоминаются стихи из книги пророка Исаия, 40 глава, где он говорит, а надеющиеся на Господа обновятся в силе. Поднимут крылья, как орлы, потекут и не устанут, пойдут и не утомятся. То есть Бог говорит о той свободе, когда ты будешь иметь легкость, потому что ты прощен, потому что Бог в твоей жизни действует. Это первое. И дальше он говорит, если же друг друга угрызаете и съедаете, берегите, чтобы вы не были истреблены друг другом. Кому он говорит? Он говорит к верующим в Галатах. Дальше он говорит, я говорю, поступайте по духу, и вы не будете исполнять вожделение плоти. Мне бы хотелось сейчас, дорогие, сказать всем тем, кто читают Библию в синодальном переводе. Вы знаете, я стал замечать в последнее время, что там очень существенные ошибки есть. Элементарно, когда мы читаем здесь, где Павел говорит, поступайте по духу, то по духу должно стоять с большой буквы. Я уже об этом говорил, потому что здесь речь идет о третьей личности божества. И мы говорили с вами о том, что не мы командуем Духом Святым, а Дух Святой командует нами. Мы можем отдать себя Ему, чтобы Он мог нас изменить, нас менять. И, как мы уже говорили, изнутри. Дальше. Он говорит, поступайте по духу, и вы не будете исполнять вожделений. И здесь он описывает о том, что вот то, что плотское, то, что от наше, именно наше, печать моего стоит, да. Я очень часто слышал от людей, и мне приходилось слышать, когда люди говорили, ну вот такое есть, ну вот такой у меня характер, вот меня мама такой родила, или папа вот меня воспитал таким, или такой, и так далее, да. Дорогие, когда мы эту песенку поем, помните о том, что она не от Бога. Абсолютно нет, потому что дьявол внушает вам о том, что вы должны беречь свои качества характера неполноценные, и вы защищаете их. Те, кто защищает свои качества характера, которые не освящены Богом, те идут дорогой погибели. Но мы читаем, он говорит, ибо плоть желает противного духу, а дух противного плоти. Они друг другу противятся, так что вы не то делаете, что хотите. Происходит борьба в твоей жизни.
Наверное, вы замечали, вы хотите сделать доброе, а получается плохое. Почему? Дорогие, у меня это было. Я очень часто себя ловил на мысли о том, что я уже настраивался, думаю, мне надо сейчас правильно говорить. Мне надо, чтобы я мог в кротости говорить. Как только я открывал рот, у меня какая-то желчь выходила из моих уст. И я опять сокрушался, говорю, Господи, почему? После того, как я стал молиться о том, чтобы Господь исполнил меня Духом Святым. Господь даровал мое сердце мир и радость, которую я не хочу потерять. И я благодарю Бога. И каждый день я становлюсь на колени и говорю, Господи, я нуждаюсь сегодня в Тебе, как вчера, и сегодня еще больше нуждаюсь. Потому что только Ты можешь мне дать силы пройти этот день достойно. И дальше мы читаем, где Павел говорит, дела плоти известны. Они суть прелюбодеяние, блуд, нечистота, непотребство, идолослужение, волшебство. И вот когда мы перечисляем эти, как сказать, качества или грехи, и многие из нас могут сказать, к нам это отношение имеется, да, а каких блуд, это вообще не должно считаться, или идолослужение, волшебство, да мы вообще с этим делом не имеем. А дальше мы читаем вражда, ссоры, зависть, гнев, распри, разногласия, ереси. И вы знаете, мы всегда можем найти объяснение, почему мы реагируем так, а не по-другому. Потому что он или она поступили таким образом, поэтому я так отреагировал. Дорогие, нет. Когда мы встречаемся в жизни, когда кто-то наступит нам на ногу, я бы по-другому сказал. Я повторю то, что я говорил на всех встречах, и сегодня скажу то же самое. Когда вы берете в руку лимон и начинаете давить его, то что выдавливается? Сок лимона. Когда вы берете в руку апельсин и вы начинаете давить на него, что выходит? Апельсиновый сок. А если поставить христианина под пресс, трудное обстоятельство, когда ему будет больно, что выйдет из христианина? Хотите узнать? Читайте 22 стих послания Галатам, 5 главу. Любовь, радость, мир, долготерпение, благость, милосердие, вера, кротость, воздержание. Это то, что будет проявлено в христианине. Потому что когда Бог допускает кризисы в твоей и моей жизни, вы знаете, во-первых, благодарите Бога, что вы попадаете в эти кризисы. Я понимаю, это, может быть, звучит абсурдно, но попытайтесь смотреть с положительной стороны. Второе. Когда вы видите свои недостатки, у вас есть основания прибежать к Богу и согласно на основании 1 Иоанна 1:9 исповедать свой грех. Это первое. Второе. Простите, чтобы Господь исполнил вас Духом Святым. Потому что вы сами никогда не сможете побеждать в этих, как сказать, испытаниях. Господь хочет, чтобы мы могли отражать Его характер. Я говорил неоднократно в предыдущих темах, что в книге «История спасения», да и в других книгах Вестница Божьего раскрывает, как Христос реагировал на те выпады, которые были в Его время. Он даже видом не показал о том, что он раздражен. А знаете почему? Потому что для него было важно не потерять связь с Богом. Когда мы позволяем негативным эмоциям выплеснуться наружу, когда мы позволяем негативным мыслям посещать нас, когда мы позволяем нехорошим словам выйти из наших уст, что происходит? Мы являемся каналами для другой силы. Господь, который пытается пробудить церковь, хочет показать о том, что хочет видеть народ, который отображает характер Христа. И в этом характере Христа будут явлены такие черты, как любовь, долготерпение, кротость, воздержание. Вы знаете, я не был святым, да и сейчас не святой. Я понимаю, что Господь совершает преобразование в моей жизни. Но я вспоминаю, что если я когда-то начинал что-то делать и видел, что это не воспринимается, я просто переставал. Я понимал, что это меня не воспринимает. Но когда я стал молиться без исполнения Святым Духом, я уже не обращал на это внимания. Когда Господь побуждал меня проводить или организовывать молитвенную группу, я вспоминаю, как одну молитвенную группу, которую было побуждение организовать, я назначил, была назначена дата, я разослал приглашение, и я ожидаю, наступил день, время, я сижу, и никого нету. Как ты поступишь?
Как к тебе отнеслись? Ага. Я бы, если бы это было 2 года назад, я бы выключил и сказал все. Но Господь дал мне убеждение, что это не мое дело, это его дело. Я на следующую встречу, на которой было назначено время, опять включился. Подсоединился 1 человек, и мы вместе помолились. Через 2 недели собралось 5 человек. И я знаю, что эта группа до сих пор собирается. Почему? Да потому что Господь дал терпение, которого у меня никогда не было. Я желаю тебе, моя дорогая сестра и дорогой брат, чтобы Господь дал тебе плод Духа. Если этот плод Духа будет в твоем сердце, в твоей жизни, через присутствие Христа в твоей жизни, радость, которую ты будешь иметь, оно превосходит все те удовольствия, которые предлагает тебе сегодня мир. Потому что после этих удовольствий, которые мир предлагает, приходит опустошенность. И пусть Господь благословит нас всех сегодня, всегда. Сегодня, когда мы с вами завершили эту тему, или эту серию тем, когда мы говорили с вами о том, что Господь говорит к нам, Он хочет, чтобы мы услышали Его. И Он также хочет, чтобы, и мы хотим также, когда мы взываем к Нему, чтобы Он нас услышал. Дорогие, без действия Духа Святого в нашей жизни мы не получим исцеления, мы не будем слышать голос Господа. Нам нужна эта молитва. И я знаю, и здесь, я думаю, что также присутствует мой дорогой брат Виктор, который начал молиться, который был в ситуации, которая перспективная ситуация была. Но Господь, когда он стал молиться о том, чтобы Господь излил Духа Святого в его сердце, Господь преобразовал его. Я знаю, что Господь силен это делать, если мы открываем двери и говорим: войди. Если мы просим и говорим: Господи, без Тебя мы не можем. Я хочу, чтобы сегодня мы все это поняли. И когда мы завтра проснемся, когда мы послезавтра проснемся, чтобы наши первые взоры были не в чат, не какие-то другие, там, может быть, чтобы заглушить наше одиночество или еще что-то. Бог. Разговаривайте с Богом, молитесь с Ним, открывайте Ему свое сердце, отдавайте Ему свой день. Дорогие, я очень хочу и буду рад, если мы будем слышать друг о друге добрые вести. Я уверен, что Господь хочет сегодня, чтобы в Божьем народе, среди нас, тех, которые Он искупил драгоценной кровью Сына Своего, который пришел в этот мир, прошел всю несправедливость, занял наше место. И Он хочет, чтобы ни один из нас, никто из наших родственников не погиб. И мне понравилось, как мы в одной молитвенной группе молились, и один брат сказал, вот очень интересная мысль, что ни копытца не останется. Вы помните, когда Моисей приходил к фараону, и он ходатайствовал за народ Божий, чтобы отпустил тот его. И когда тот говорил: нет, вы только пойдите, а пусть женщины останутся и так далее. И когда последний был, он говорит: ни копытца не останется здесь. Вот именно этот дух должен быть у нас, чтобы мы не согласились с тем, что кто-то из наших родных погибнет. Чтобы мы не согласились с тем, что кто-то из нашей церкви погибнет. Чтобы наши молитвы возносились к небу и говорили: Господи, помилуй нас, пробуди нас. Пусть гром грянет, но чтобы мы проснулись. Я не думаю, что Бог скажет: ну что ж, я пройду мимо, потому что они не хотят. Я знаю, что Он это с болью сделает. Он с болью это сделает, пройдет мимо, когда мы раз за разом будем отвергать. Но я знаю, что Господь хочет, чтобы все те, кто были сегодня здесь, чтобы они были тем маленьким факелом в тех местах, в тех церквах, где возгорится огонь. Молитесь, чтобы Господь показал вам вас, и где Он хочет вас видеть. Господь хочет, чтобы эта истина о пробуждении сегодня могла быть распространена по всей церкви и по всей земле. Господь скоро грядет. Дорогие, я хочу предложить сейчас войти в молитвенные комнаты. Юрген, ты хочешь что-то сказать? Да, я хочу попросить, чтобы помолились за моих племянников, за моего старшего брата, за его детей. И за среднего брата, который живет со мной здесь, в Германии, потому что они не принимают Христа как личного спасителя. Елену Вайт отвергает. Этот брат, который со мной живет в Германии. Старший тот вообще слушать ничего не хочет. Поэтому я хочу, чтобы
мы включили их в список, в наш, в общий, Да. где мы все молимся, чтобы эта молитва была услышанная, чтобы они обратились к Господу. Мы молимся, просьба была Юрий. Я думаю, что мы сейчас будем в наших комнатах, дорогие, и будем молиться. И вы тоже там в комнатах можете озвучить то, что для вас сейчас важно. Пожалуйста, заходите в молитвенные комнаты. И то, что мы сейчас говорили, пусть это будет нашей молитвой друг за друга, за тех, кто рядом с нами. Не проходите мимо.